Этот миг настал для нас случайно. Что вы мне скажете? Или это тайна? Что я скажу? Все то, все то, все то, чем озарен мой ум, чем сердце залито. Слова любви моей тебе все сразу брошу. Да, наконец отдам тебе я сердце ношу. Я нес ее один, она мне тяжела. Не надо, чтоб и ты ее в себе взяла. Я полон без тобой, я трепещу, дрожу я. Твой взгляд, твои слова мне слаще поцелуя. Но смейся надо мной, безумцем назови, но задыхаюсь. Я от страсти, от любви, я все в тебя люблю. Я счастлив, вспоминая твой каждый жест пустой и каждую из фраз я помню, год назад, 12 мая, прическу ты переменила в первый раз. Я волосы твои с их золотистым цветом давно привык считать мой ангел солнце светом. Ты знаешь, если мы на солнце поглядим, то алые кружки нам кажутся повсюду. Так взором пламенным, расставшись друг твоим, все пятна светлые я долго видеть буду тебе я черпаю восторг и вдохновение. Я на тебя гляжу, летит все горе прочь. Знаешь ли, какое упоение, какое счастье дарит нам эта ночь. Ты знаешь, что такое бесконечность? Как стройно движется течение миров. Ты понимаешь ли, что означает слово вечность? Ты слышишь ли ее неуловимый зов? что бы я скажу? Когда я с вами вместе отыщу десятки слов, в которых смысл на третьем месте, на первом вы, и на втором любовь. Что я скажу? Зачем вам разбираться? Скажу, что это ночь и звезды и луна, что это для меня всего лишь декорация, в которой вы играете одна. Что я скажу? И все ли вам равно? Слова, что говорят в подобные мгновения, почти не слушают, не понимают, но их ощущают, как прикосновение. Теперь бы умер я. Да, ты меня зовешь. Я чувствую тебя, охватывает дрожь и дрожь руки твои цветам, передается жасмина белого цветам. И от цветов она идет к моим. Уста. Да, да, Я плачу. Сердце бьется, я вся дрожу. Я твоя. Твоя. Ты это говоришь? И это сделал я. Пускай же смерть. Пускай теперь умру, а теперь я одного не жажду. Поцелуя. просишь? Вот слишком тороплив. Ну, как она взволнована, заметил. Ведь надо, чтобы я воспользовался этим. Да, я просил. Но это был прилив любви безумной, той, которой стыд неведом. И если ваш отказ не прозвучит в ответ, то... Вы не станете настаивать на этом? Настаивать? Конечно, нет. Но почему? Когда она уход нашла на это, а ты не настоял. Молчи. Почему? Вы говорите что-то. Я говорю себе, молчи, крестьян безумствовать довольно. Сюда идут. Однако в двух тонах играет музыка. Что это за причина? Веселый женщина, безрадостный мужчина. А это средняя монах. А, Робен Мадлена здесь живет. Я стул попал в попал калитку. Нет, это за углом! О, благодарю, мой сын. Я длинную молитву за вас сегодня уже прочту. Ты почему не хочешь, чтобы я ее поцеловал? Мне показалось рано. А мне медлительность твоя весьма загадочная и странна. Добудь, добудь мне этот поцелуй. Да что ты? Все равно не протестуй, ведь все равно на поздно или рано. Ты брат. Наступит миг, когда Роксана с твоими в поцелуй сольет свои уста. Ну да, ты так хорош, и эта красота толкнет ее к тебе. И здесь, мой друг, вы говорили мне... А поцелуи, да. Вы снова... Вас обжигает это слово? Мы с шутки начали. Потом я вдруг сказал вам про любовь свою. Такую, что от улыбки соскользну к слезам мы приближались к поцелую. довольно же молчить? Нет. О нем не говорят, он для обоих тайна. Нет, поцелуй не тайна, а секрет, но в губы сказанный случайно. Но если так передается он, ну хорошо, тогда скажите. Поднимайся. Не тайна, а секрет. Поднимайся, слон! Секрет для жуки. Что это за гримаса? Моя любовь не та, она чиста, мой друг. Ты правда глуп, скорей! Какая тьма вокруг, она не видит, звезды скупы, не различит у нас слова. Она его целует в губы, целуя в них. Мои слова. Печально весело, слово капуцин, эй! Кто это? Скажите, нет ли Кристиана? Смотрите, Сирано! Ему, конечно, это странно. Но сейчас мы спустимся, а вы куда Нет, не совсем. Робен, Мадлена, все говорят, что здесь. Но вы сказали мне Роле! Робен, мой друг, вы, несомненно, могли ослышать. Вполне. Ага. Я. О, просил один вельможа вам тотчас передать письмо, если возможно. Позвольте перед ним мне выполнить свой долг. Кто он? Да я полагаю. Прошу прощения, дорогая. Пишу, пока уходит полк. Я должен уезжать немедленно. Однако не в силах я, хотя бы раз еще не повидавший вас, шли не письмо через монаха свою мольбу. Вот сжальтесь, наконец, я сам за нею буду следом. А вы знаете, святой отец, что пишет граф в послании этом? Молча, да не. Мадемуазель, я должен огорчить вас с самого начала и передать желание кардинала. Оно преследует единственную цель — вас видеть замужем. Он слышал ваше нет, и все-таки барон де сегодня станет вашим мужем. Но, зная, что священник нужен, чтобы обвенчать вас на дому, я передал письмо ему для освящения таинств брака не удалось направить к вам весьма смышленного монаха. Прислушайтесь к его словам. О, как ужасно! А, этот вашу честь? Нет, я. Но... и приписка есть. Отдайте в монастырь из ваших средств немного. Священнику во имя Бога 120 золотых. 120 золотых? О, благородный ветер. 120 золотых. Проклятый капуцин! Уже ушел давно! Не сбился ли с пути из-за ночного мрака? Он знает голос ваш. Забудьте все равно произношение Баржирака. Как будто этот дом, но вход отсюда ли? Нет, вход как будто бы не с этой стороны. <Слышко> что, черт возьми, что это значит, сударь? Откуда он упал? С луны! С луны? Как, Которые часто мне сказать должны. Он не в своем уме. Какая здесь страна? Ему, наверное, худо. Я как ядро летел во тьме. Но, сударь. Я упал оттуда. Он бесноватый. Ударился, спина болит. Что вас Вы знаете, свалился куда-то, прямо как болит. Где я? Скажите мне по чести, в каком вот я очутился месте? Позвольте мне пройти. Я потерял в Англии свой путь прибытия. Вот досада. Я увлечен, где мне был я сам собственного зада. О боже. Я в узы. Что за сказки? Вы негр, мы черный. Это маска. Так я в Италии по как и не разлетел. Сказали бы мне прямо. Меня там ожидает дама. Ну, значит, я попал в Париж. Ха. А он забавный малый, право. А вы смеетесь, да? Да, но я хочу... Я знаю узнать о лунатиках, об их семейном бытии? Да нет же, нет! Горы на луне, состав небесных тел или земные тени? А, да нет же, черт возьми! Как я туда взлетел? Тут есть вопрос изобретений. А, ну, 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 И кары голов архитаса рассказать по правде ерунда. Да. А он сумасшедший. Это ясно. Но ну, он ученый сумасшедший. Шесть способов подняться целых есть? О, неужто целых шесть? Вот первый. Ну, первый. Вот тренируйся. Ну, ну. Ложитесь голым под оконцем. <свят> да. Вы испаритесь так, как все росинки, поднятые солнцем. <свят> Второй. Второй. При привет, привет. Не ладони крылья мельницы христианской. Оба. Вы поднесете силой адской под сень космических олив. А. а третий, третий. Взяв ядро стальное, Яду. надейте порохом внутри. Да. И на на все земное взрывайтесь, летите. <свят> Четвертый способ. <свят> Лучше не. Ну-ну-ну. Поступить в Приклейте к бородину. Бородина. И шарик, простой равнину, где пасутся звездочки. А четыре. Лечь на железный а И сильными рыбками магнит подбрасывают. А Он лист за язык понятен сверху. В опять. А так до луны упражняйтесь. А Последний способ. А Номер, 6. Номер шесть. Номер Бараньим мозгом смажьте И при луне ложитесь оголенным, а втирая в кожу жирные мозги. А Луна ведь, судя по влюбленной, убирает всякие мозги. А Шесть способов! Бесспорные не все! Mm. Но каким же средством вы были там в гостях? О, oh, Супер, при нашей технике поехать на Луну пустяк! <laughs> пустяк, Какое было ваше... Седьмое! О, седьмое! Яркий лунный свет... No, no, no. Вы догадались? Нет. Mm. Луна ага. оттягивает волны, ну, как оттягивает, известно. Да. И потому отлив бывает Отлик по, ночам. по ночам. Я на волну прилет. Меня отлив качал качал, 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 усиливался, меж тем он, и вдруг я поднялся и полетел. Как демон! Как демон. Как демон, да. Вам, вижу, мой рассказ пришелся по душе. Да. Мы 25 минут... Уже? Без устали болтаем с вами. Вы опоздали к вашей даме. А -а -а -а. Этот голос! Этот нос! А, все -а -а, равно! Конечно, я! Что, что за вопрос? И куда в играх! Ведь так или иначе, их брак свершен уже. Чему такая гонка? Вы, сударь! И я... она! Как это было тонко! Вас, господин изобретатель, я поздравляю, признавая, что задержал бы ваш рассказ святого на пороге рая. Не помню в книгах я интриги Не лучше этой, не сильней Запомните ее Для вашей новой книги А я запомню Для своей Я вижу вам мой друг приятен Этот брак Он вами совершен на радость вашей службы Я тоже думаю Однако вам С супругом Прощаться надо То есть как? А вот так Барон Дене Ко мне! Скорее! но... Зачем? Куда вы? На войну! Но рота не идет, и в этой роте он! Теперь будет. она пойдет! Доставите приказ мой карбону дожилю! В мгновение ока у вас он старший чин! Но! Кристиан! До брачной ночи им далеко! Как будто бы меня он этим огорчил! Ну, губы дать вам! На мне, когда идем. Ну ты не понимаешь, как! Но я предполагаю. Прощай, мой Прощай Прощайте, дорогая. Куда вы все равно? Клянитесь мне! Нет, клясться в чем? Он будет жив! Я постараюсь, снова. Вы всякую опасность! Я постараюсь, но... снова. Достаточно у вас для этого отваги, скажите, он будет верен мне! Я постараюсь! Да, конечно, на войне! И не будет холодно я постараюсь, но... Но до рассвета он будет мне писать по длинному письму. Я отвечаю вам за это.